Говори. Говори мне про снег, про февраль и про контур окна. Говори, что предчувствие сном возвращается к нам, и тоска остротою запястья берет на излом, что дороги мои неизбежно стянулись узлом в Третий Рим. Не томи, притворись тишиной. Иногда мне нужна тишина. Я почувствую звуки, которых была лишена. Повтори бэк-вокалом событий в моей голове. Нарисуй на изнанке устало опущенных век новый мир. Словари не вмещают любовь. Ведь слова — это просто слова. Говори, мне так важно услышать. Я тоже жива, а не просто случайный набор из прочитанных книг. Все, что ты выдыхаешь вовне, превращается в пинг. Говори.